тени деревьев танцуют за окнами. Море стучит об прибрежные камешки. Лето врывается вдохами в легкие, греет костров обжигающим пламенем, греет песком раскаленным, щекочущим, красит загаром предплечья горячие, по перекресткам будней клокочущих смело шагает твое настоящее. Видишь его в стекле старой булочной, в зеркале автомобиля стоящего, по свежевымытым узеньким улочкам быстро шагает твое настоящее. Ну же, беги за ним, прочь от компьютера, прочь от смартфона, учебника химии. Нити шнурков на кроссовках распутывай, связывай крепко неровные линии. Прочь из квартиры, спускайся по лестнице, трогай перила ладонями теплыми, скрипом подошвы, мелодией песен, голосом тихим, звенящими стеклами. Дом пробуди и старушек на лавочках, и голубей полусонно воркующих. Взгляд задержи на забывшихся парочках, жадно горячие губы целующих, мимо котов, разомлевших на солнышке, мимо прохожих, машины, троллейбусов, мимо реки, где воды лишь на донышке, мимо бумажного, смятого крейсера. Быстро беги, богом ветра мгновения, чьей-то улыбкой мелькнувшей, исчезнувшей, бризом морским, вздохом и дуновением, и нерастраченной, скопленной нежностью. Только смелее учись быть отчаянным, крепко сжимая ладони дрожащие, непротаренный путь лучше и правильней ждет за порогом твое настоящее.